Морской зуёк. Небольшой кулик такого же размера и сложения, как малый зуёк, но более длинноногий и чуть более длинноклювый. Морской зуёк отличается от галстучника и малого зуйка черными ногами и прерванным галстуком, имеющим вид двух пятен по бокам зоба, а также большим количеством белого цвета по бокам хвоста. От малого зуйка отличается также белой полоской по крылу, которая есть у морских зуйков во всех нарядах. Область гнездования охватывает побережье морей и многих внутренних водоемов, преимущественно теплых широт, но и континентов. Европейская Россия спорадично гнездится по берегам Азовского, Черного и Каспийского морей, а также по крупным соленым озерам Предкавказья и низовьях Волги. Гнездится на пологих грязевых, голых или почти без растительности берегах. Питается беспозвоночными. На местах гнездования это обычно насекомые и их личинки, пауки, мелкие моллюски.